Здравствуйте, Водолеи! Сегодняшний таро-прогноз мы делаем для вашего знака зодиака. Расклад на следующую неделю. Это неделя с 16 по 22 марта. Давайте посмотрим, что же Водолеев ожидает. Какие вам карты сегодня выпадут. Что же интересного произойдет у представителей вашего знака зодиака. Итак, расклад мы сегодня делаем по дням, то есть на каждый день недели достаем по одной карте, сначала из основной колоды, а затем из колоды дополнительной, и посмотрим, какие сочетания, какие комбинации у вас выпадут. Напоминаю также, что вы можете подписаться на мой YouTube канал, можете оставить лайк, можете оставить сообщение под этим видео. Буду очень признательна за такую обратную связь с вашей стороны, что вы пишете, что вы не забываете, что вы делитесь своими впечатлениями, поэтому пишите, не стесняйтесь. Итак, Водолеи, неделя с 16 по 22 марта. С 16 по 22 марта. Следующая неделя для знака Водолей. Давайте посмотрим. Понедельник. Вторник. Среда. Четверг. Пятница, суббота, воскресенье. Итак, первая карта у вас карта пятерка мечей. Здесь она называется поражение. Но не знаю, почему она здесь называется поражение. Да? В целом-то это карта желания победить в чем-то любой ценой, то есть желание прийти по десятке пентаклей к успеху, но при этом по пятерке мечей вы понимаете, что вы идете через какие-то большие сложности, потери, может быть, вы теряете больше, чем ожидалось, или больше, чем хотелось бы, боитесь столкнуться с каким-то позором или неудачей, что не получится достичь результата, который вы афишировали для окружающих, говорили окружающим, да, или что вы не сможете по карте десятка пентаклей добиться успеха там, в каких-то вопросах материальных, соответственно, да, может быть, карьерных, финансовых. То есть у вас есть по этому поводу переживания, боязнь потерять какие-то деньги также, боязнь и трусость, связанная с потерей стабильности, финансовой стабильности, и боязнь потерпеть неудачу. Боязнь потерпеть какое-то поражение, соответственно, которое будет воспринято окружающими как такая вот как поражение, да, как неудача серьезная, как слабость, как трусость, может быть, даже в каком-то моменте. Дальше идет тройка мечей, карта разбитого сердца, переживаний, может быть, каких-то трудностей, которые здесь у вас происходят, и вы просто очень близко берете что-то к сердцу. Могут возникать какие-то конфликты и разногласия у вас, то есть в целом нужно быть здесь осторожнее однозначно, или какие-то мелкие неприятности, но они как-то вас сильно ранят, задевают здесь. Итак, Водолеи, давайте посмотрим на вторник, почему у вас выпадает здесь эта тройка мечей, и тут же девятка жезлов, то есть вы прикладываете к чему-то очень много усилий, в чем-то вот усердно работаете, возможно, да, над чем-то. То есть вы сильны как никогда. Вы по девятке жезлов с спокойствием, с упрямством идете к своей цели, стараетесь какие-то вещи довести начатое до конца. Может быть, они касаются там какого-то проекта на работе, какого-то дела. Но вот так настолько вы уже устали и настолько вам тяжело это дается, что вот казалось бы, вот уже почти не хватает сил завершить эту ситуацию. Но вы тем не менее берете в себе эти силы, находите, чтобы все силы, которые у вас есть, поэтому здесь она называется сила, девятка жезлов, чтобы довести начатое до конца. Защитить, может быть, себя, свои там цели, своих близких, может быть, да, то есть защититься, таким образом все равно достичь того, что вы себе хотите, чего вы желаете. Карта тройка кубков, карта общения с другими людьми, такого очень позитивного общения. Вы можете что-то здесь с другими обсуждать, как успех в каких-то вопросах, которые здесь у вас есть, и вы хотите им поделиться, либо вы стараетесь сообща с другими людьми достичь какого-то успеха в делах. Здесь в целом
можете общаться с друзьями или какая-то вот такая, может быть, позитивная обстановка, компания, которая вас немножечко приободряет, или вот такое какое-то общение с другими, которое позволяет вам почувствовать, что не все потеряно, что вас поддерживают, что вы не забыты, да, что по карте тройка кубков у вас есть друзья и есть поддержка. Может быть, здесь какое-то мероприятие, вас куда-то приглашают, и здесь какой-то праздник, и, соответственно, вы можете что-то отмечать в среду, тоже как вариант. Давайте посмотрим, что здесь еще есть у водолеев на среду. И на среду у вас выпадает принц жезлов, карта огненной стихии, может быть, общение с огненным знаком, лев, овен или стрелец. Но так как это общий расклад, наверное, на знаках зодиака вам, водолеи, останавливаться не особо есть смысл. Но здесь опять-таки принц жезлов показывает такого вот всадника в этой повозке, которая запряжена львом, то есть он мчится куда-то, здесь такие огненные, соответственно, да, лучи, то есть видно, что он стремится достичь, получить чего-то очень желаемого, и по принцу жезлов готов рисковать и проявлять нетерпеливость в том, чтобы достичь то, чего он хочет. То есть вы готовы рисковать, вы готовы с энтузиазмом кидаться в достижение своих целей, потому что вы верите в этот успех. Может быть, вас поддерживают здесь, как-то приободряют ваши друзья или ваши близкие, или вы получаете какой-то успех, и он дает вам возможность почувствовать, что у вас сил хватит для дальнейших шагов, дальнейших продвижений. Хотя, казалось бы, здесь уже сил почти не было во вторник. В четверг выпадает принцесса мечей, карта вашей стихии воздушные, может говорить про вас. И здесь принцесса мечей часто это карта такого наблюдателя, разведчика, соответственно, ваша попытка узнать какую-то информацию, в чем-то разобраться. Здесь может присутствовать также ваше желание здесь быть честными перед собой и перед окружающими. Вы можете быть очень решительными, если вам какой-то шанс выпадает, хотя бы малейший, удачный, выгодный, вы его готовы схватить, потому что вы здесь очень-очень логичны, очень цепкие, очень большой хваткой обладаете в плане вот этих возможностей, которые вам даются по принцессе мечей. Давайте посмотрим на четверг, что здесь еще есть. Можете, кстати, узнавать какую-то информацию, не знаю, из книг, из какой-то литературы, то есть что-то для себя узнавать. Тут же карта отшельника, она у вас уже выпадала, это карта дев. Может быть, общение с человеком знака девы, может быть, пытаетесь что-то разузнать о таком человеке, либо вы здесь занимаете выжидательную позицию, и карта отшельника тоже попытка разобраться в себе или в окружающем мире, но через шаг назад, который вы делаете по карте отшельник. То есть для того, чтобы принять мудрое решение, возможно, вы стараетесь, чтобы взвешенное решение принять перед тем, как действовать, стараетесь здесь, чтобы никто не мешал вам хорошо подумать об этом. Поэтому карта отшельник может говорить о том, что вы отказываетесь от лишней суеты, от лишних каких-то советов или людей, которые могут вам помешать. Карта восьмерка кубков, карта разочарования или неуверенности в каких-то вопросах. То есть, может быть, вы расстроены чем-то, хочется развернуться, уйти от какой-то ситуации несправедливой, неправильной для вас, которую вы не хотите решать. Либо вы здесь не уверены, правильно ли вы поступаете, собственно, как вам дальше быть в той или иной ситуации. То есть восьмерка кубков, она такая, да, она о неуверенности больше, о том, что вот он идет в сторону Луны, много сомнений, много страхов. Здесь тоже карта Луну показывает. То есть здесь важное какое-то решение у вас должно быть на вашем пути, и вы должны это решение принимать, но вы понимаете, что вы сильно не уверены в том, правильно ли вы поступаете. То есть вы понимаете, что это действие может значительным образом отразиться на вашей дальнейшей жизни, но при этом вы понимаете, что вы совершенно не знаете, как вам здесь быть, потому что ни один из вариантов не является лучшим. И карта отшельника опять уход в себя, попытка разобраться в себе, в своих мыслях, вот в своем внутреннем состоянии, попытка здесь, может быть, отгородиться от окружающих, кто вам мешает или может дать какой-то неправильный совет. То есть вы стараетесь здесь прислушиваться к себе, к своему опыту, к своим знаниям, которые у вас уже есть. Может быть, к кому-то, кого вы цените, кому доверяете, именно как какому-то старшему человеку здесь по карте отшельника.
наставник, это может быть там ваш дедушка, ваш вот кто-то старший, как учитель, наставник, возможно, может быть, обращаетесь за советом к такому человеку, а может быть, вы просто здесь больше уединяетесь и выходные дни хотите провести все-таки, ну, вы знаете, как будто бы немножечко отстраненно, уединенно от других людей. Снова принцесса мечей, снова наблюдатель. То есть четверг, суббота чем-то похожи и перекликаются, когда вы, оценивая ситуацию, наблюдаете со стороны и пытаетесь сделать свои выводы, пытаетесь разобраться в том, для вас этот шанс удачный, хороший, поворотный, судьбоносный, надо это делать или не нужно это делать, или лучше затаиться, сидеть и ждать чего-то лучшего, какого-то лучшего варианта. И карта Луна, тоже очень много страхов, вот она Луна, и здесь Луна, очень много сомнений, как лучше поступать, как быть в этой ситуации, получится реализовать свои мечты или надежды таким образом или нет. То есть очень много страхов, неуверенности в себе, боязни, что вас обманут, что что-то не получится, что есть какие-то подводные камни, которые на вашем пути встретятся, и что что-то пойдет не так, как вы себе спланировали, как вы себе хотите. И, собственно, Водолей, да, в воскресенье вы можете переживать, что по 7 жезлов может быть много препятствий, много какой-то каких-то проблем, соответственно, да, в достижении ваших целей и реализации вашей мечты. И по 7 жезлов вы стараетесь здесь мужественно справляться с этими всеми ситуациями и этой неопределенностью, которая витает вокруг вас. Ну, вы думаете, как, собственно, эти вопросы решить. Стараетесь быть стойкими, стараться стойко сдерживать, собственно, эту ситуацию, да, эти напасти, которые вокруг вас, может быть, справляться с какой-то критикой или с какими-то недоброжелателями, которые у вас есть рядом. Может быть, пытаться оградить себя, пытаетесь таким образом от обмана, от лжи, от каких-то людей, которые пытаются здесь повлиять на вас или на ваши решения, на ваши действия. Итак, дорогие мои, на этом сегодняшний таро-прогноз для водолеев мы завершаем. Я всем желаю всего самого хорошего. Берегите себя. До скорого.